Йоганн Вольфганг Гёте. Завет. Кто жил, в ничто не обратится. Повсюду вечность шевелится. Причастный бытию блажен, оно предвечно. И законы хранят тверды и благосклонны залоги дивных перемен. Издревле правда нам открылась, она в сердцах высоких сохранилась, старинной правды не забудь. Воздай хваленье земнородный тому, кто звездам кругоходный торжественно наметил путь. Теперь всмотрись в родные недра, откроешь в них источник щедрый, залог второго бытия. В душевную вчитайся, в повесть поймешь. Взыскательная совесть светила нравственного дня. Тогда доверься чувствам, ведай, обманы сменятся победой, коль разум бодростью дарит. Пусть свежий мир вкушают взоры, пусть легкий шаг пройдет просторы, в которых жизнь росой горит. Но трезво приступайте к чуду, да указует разум всюду, где жизнь благотворит живых. В ничто прошедшее не канет, грядущее досрочно манит и вечностью заполнен миг. Когда ж на гребне дня земного дознанием чувств постигнешь слово, лишь плодотворное цени. Не уставай пытливым оком следить за зиждущим потоком, к земным избранникам примкни. Как создает толпе незримой своею волей мир родимый и созерцатель, и поэт, так ты, причастный благодатям, высокий дар доверишь братьям, а лучшей доли смертным нет. Thank you.